Видимо, кто-то очень страстно желал лета. Ну вот, под Новый год мечты сбываются. И вот такая фигня. То ли коммунальная, то ли трубу прорвало, то ли что-то тает. Но с той стороны так же течет. Где-то прорвало трубу, похоже. Это все стекает вон оттуда. Сейчас посмотрим. Давай. В рот мне ноги. Вот такая же штука здесь. Такой же водопад. Сейчас это все полузамороженное. Попробую сейчас здесь пройти на ту сторону. Это более спокойно и более... Вот такие тут водопады. А ноги-то мокнут. Йо. Сейчас я обойду и покажу с другой стороны. Вот я пошел. Смотрите, тут тоже бурлит вода. Прям из-под воды бьет. Канализацию прорвало. Восхитительно. Смотрите. Ну и как это можно назвать? Еще как... Нет, желание чье-то исполнилось. Хочу лето, вот вам лето. Смотрите.